Эфирное масло чайного дерева, свойства которого антисептические, противогрибковые и противовирусные. Позволяют применять его при лечении простуды, кашля и бронхита. Можно использовать для ингаляций. Для этого следует заварить фиточай, процедить его и добавить туда 5 капель средства. После этого необходимо накрыться полотенцем и подышать над паром. Дышать нужно правильно. Сначала делается несколько коротких выдохов, затем следует сделать 5 вдохов через рот, после 7 вдохов через нос. Этот дыхательный цикл следует повторить 5 раз. Такая процедура смягчит кашель, а также будет способствовать отхождению и выделению мокроты.